Друзья, всем доброго времени. Вчера в видео на нашем канале мы вместе с вами распаковали две вот таких вот роскошных орхидеи Биглипа Queen Kiss, две орхидеечки. Две новых орхидеечки. И вот одна из этих двух орхидей, как я уже и рассказывал, досталась мне со скидкой значительной за 500 рублей из-за того, что у этой орхидеи, как я уже вчера и показывал, очень плохая корневая система. Ну, по крайней мере, продавец так охарактеризовал эту орхидею и сделал хорошую скидочку. И вот сегодня в этом видео, друзья, я хочу проделать все лечебно-профилактические процедуры с этой орхидеей. Ну, во-первых, достать ее из этого горшка, посмотреть, что с корневой системой, сделать антибактериальную и антигрибковую обработку этой орхидеи, плюс обработать эту орхидею от насекомых вредителей. Это обязательно нужно, все эти процедуры, с любыми орхидеями, которые вы покупаете. Неважно, у какого продавца. Это, друзья, гарантия безопасности не только той орхидеи, которую купили, но и, собственно говоря, всей вашей коллекции. Ну вот, в общем-то, и уже по результату того, что мы там вместе с вами увидим, есть ли там корни, достаточно ли этих корней, либо недостаточно, уже и будут у нас с вами дальнейшие действия с этой орхидеей. То ли мы ее пересадим, то ли мы ее поставим на наращивание корневой системы. И в связи с этим то ли мы оставим вот эти пышно цветущие цветоносы, то ли мы их с вами обрежем. Ну что, начнем. Кстати, вторая орхидеечка Биглипчик, она стоит на заднем плане. И я, честно, еще не решил, доставать мне ее из горшка, либо сделать необходимые некоторые процедуры, чтобы она и дальше продолжила некоторое время расти в этом горшке и продолжать цвести и радовать меня. В общем, пока занимаемся сегодня вот этой орхидеей. Так, друзья, ну вот такая вот довольно-таки крупненькая орхидея. И мне, честно говоря, такие большие цветоносы очень даже не хотелось бы срезать, несмотря на то, что в принципе орхидея уже вовсю заканчивает свое цветение, даже несмотря на то, что вот у нее есть вот такие вот бутончики, но цветущая орхидея, прошедшая, скажем, не одну пересылку, и с другой стороны, естественно, получает определенный стресс и может преждевременно закончить свое цветение. Ладно, друзья, давайте ее по возможности максимально так аккуратненько достанем из этого горшка. Так, для этого возьму емкость, куда мы будем с вами ненужный грунт сбрасывать, и извлечем ее. Вот, извлечем из этого вот горшка, в котором она находится. Потихонечку вы видите сам грунт. Какой грунт у этой орхидеи. Горшок, кстати, лопнутый. Вот, особой ценности практически не представляет. Так, ну вот так вот потихоньку я достаю эту орхидею. Не орхидею саму вытаскиваю из горшка, а, можно так сказать, горшок потихонечку снимаю с корней орхидеи. И одним глазом смотрю на сам горшок, а другим глазом я смотрю на цветоносы, чтобы эти цветоносы... Так, что-то у нас где-то у нас здесь что-то зацепилось. Во, вижу. Видите, внутри одна, значит, ниточка корня. Видите, она у нас там зацепилась. Мы сейчас его... Опа, во, все. Все, друзья. Вот, это тяж. Сам корень сгнил. Ну, смотрите, друзья, кстати, не такая уж и печальная картина у этой орхидеи с корнями. Как показалось, значит, продавцу.
Хотя, да, конечно, для такой огромной, большого такого слоника, такое маленькое количество корней, это, конечно, не есть хорошо. Орхидея может начать чахнуть. Поэтому мы сейчас, друзья, с этой орхидеей проделаем весь спектр процедур. Так, что нам здесь нужно удалить? Ну, удалить прежде всего вот этот вот корень. Смотрите, он, видите, пустой. Даже на, я не знаю, будет вам слышно на звук. Он такой, знаете, как пустая бумажка. Вот она, видите, снимается. То есть ничего твердого в этом корешке нету. Обрезаем его вот прям по живую ткань. Да и все оставшиеся корни я срежу по живую ткань. А кончики вот здесь вот, видать, их подзамочили, подстыли, переувлажнили. Так, палочки нам эти мешают, но мы их оставим, эти палочки. Уберу ненужный листик, он нам не нужен. Срежем все вот это вот сухое, оно нам тоже не нужно. Вот так вот. А вот этот корень сухой тоже отрежу, он не нужен. Вот такой вот целый, как банан. Так, изловчиться вот сюда подлезть, убрать. Все сухое и гнилое убираем. Все твердое и живое, что похоже на живое, оставляем. Так, ну вот. Доберемся немножко до основания, посмотрим. Ну, смотрите, друзья, не так страшен черт, как его малюют. Тут у нас, в принципе, не все так плохо. Не все так плохо. Единственное, что вот эти вот нижние, видите, вот эти вот нижние кончики я, наверное, срежу. Он не нужен. Он уже, тем более, что никакой ценности не несет для орхидеи. Так, ну и вот этот лист, скорее всего, я уберу сейчас. Вот так вот с одной стороны. А с другой стороны мы уже убрали. Чешуйки тоже я сниму. Они не нужны. Нам нужно добраться до вот основания вот этого вот живого. До того места, где у нас будут лезть корни. Ну и, наверное, вот этот лист я тоже сниму. Аккуратно надо это как-то сделать. Тем более, что он, этот лист у нас, видите, он, его рассекает цветонос. И он все равно в ближайшее время, этот листик, вот, отсохнет. А нам нужно орхидею, если мы будем ее сажать, в этом месте углубить. А нам будет мешать листик. Поэтому я его спокойненько удаляю. Так, все. И таким образом мы еще и очистили, видите, достаточно много основания для того, чтобы у нас беспрепятственно новые корни лезли и не встречали какого-то препятствия в виде листьев. Все, друзья, вот такая вот у нас неплохая получилась картина с корнями. Так, аккуратненько кладу орхидею. Цветоносы у меня свисают. И теперь приготовим, друзья, раствор для обработки от грибковой и бактериальной болезней. Орхидею такую лечебно-профилактическую. Для этого возьму обычная вода отстойная, биоприлипатель. Это мне нужен будет биоприлипатель для другого средства. А сюда мы с вами капнем на литр воды. Ну, где-то, ну, тут меньше литра. Здесь где-то 800 у меня миллилитров, поэтому 1 миллилитр привикура. Вот так вот. Вот. Привикур Energy. Это вот такое вот средство. Мы с вами уже его неоднократно применяли. У нас есть плейлист на канале, который называется Привикур
для орхидей. И там в этом плейлисте собраны видео, в которых мы применяем привикур и какой результат от этого получаем. Итак, друзья, окунаю орхидею с корнями на 10 минут. Пускай она немножко у нас замочится в этом растворе. Ну а мы приготовим грунт, в который посадим эту орхидею. Приготовим емкость, в которую посадим эту орхидею. Да, с таким количеством корней, я думал, будет все плохо. Просто они были внутри и не было видно этой орхидеи. Точнее, корешки этой орхидеи. Поэтому мы ее пересадим именно в этом видео. Срезать цветоносы я не буду. Оставлю, пускай орхидея продолжает цвести. И по такому же принципу я уже отдельно вторую орхидею точно так же 1 к 1 сделаю. Обработаю привикуром. Это от грибково-бактериальных заболеваний. И обработаю от насекомых вредителей. Так, ну сперва я приготовлю емкость, в которую мы будем с вами сажать. Это будет вот такой вот горшок. Точнее не горшок, а мерный стакан. Продается он у нас, меня спрашивают, где я покупаю. Друзья, я покупаю в магазине Ашан. Продается вот такие литровые по сейчас в районе 60 или 59 или 64 рубля. Вот эти вот стаканчики, ну в зависимости от производителя, они у нас 2 производителей. Вот такой вот подешевле. Есть какой-то там другая бирочка с красной полосочкой, она чуть подороже. Но вот у этих стаканчиков они на где-то 150 миллилитров больше. То есть литр вот он где заканчивается, а до края горшка еще вот какое расстояние, еще 150, около 200 грамм. А другие подороже, они вроде бы и пластик попрозрачнее, они такие поэлегантнее, но бортик пониже, прям вот в аккурат под литр. Литр набираешь и все. Вот, и они дороже. Вот эти вот чуть дешевле и побольше. И, по-моему, они 50 рублей стоят с чем-то. Так, во что сажать буду, друзья? Сажать я буду в органический грунт. Это у меня будет кора 2 фракций. Одна кора, значит, мельче средней, вот она. И вторая кора средней фракции. Вот в такой фракции кору намешаю я их пополам. На низ, возможно, я вот такую покрупнее фракцию. В середине я смешаю фракцию. И сверху я, возможно, вот совсем помельче. Для чего я это буду делать, я это расскажу вам в процессе пересадки. Плюс ко всему я, значит, что сделаю? Сделаю в горшок естественный фитиль из мха сфагнума, который буквально вот недавно я купил. Вот такой вот. Из него я сделаю фитиль для этой орхидеи. И сейчас перед пересадкой, да, может быть после пересадки, я обработаю эту орхидею от насекомых вредителей. Обрабатывать я буду Аберон Рапидом. Вот такое вот средство. Оно от всех практически насекомых, сокососущих насекомых. Вот сюда я отлил для удобства пользования. И у меня отстойная водичка вот здесь в емкости. Значит, на литр воды у нас Аберон Рапида уходит 0,8 где-то 0,8 миллилитра. Ну, здесь у меня пол-литра. Ну, я возьму, наверное, пол-миллилитра Аберон Рапида. Вот так вот. Вот. Пол-миллилитра. И добавлю сюда
добавлю сюда прилипатель. Прилипатель, друзья, нужен для того, чтобы раствор, точнее вода с Oberon Rapid не скатывалась. Возьму 1 мл. Вот так вот, 1 мл. Вот так вот я размешиваю, просто промываю. Для того, чтобы вода не скатывалась, такая, знаете, немножко как мыльный раствор получался, и пленочкой на поверхность садился. И тот раствор, которым мы обрабатываем орхидею, впитывался в поверхность листьев. Все, вот так вот я перемешиваю. Пусть пока растворчик постоит. Мы его применим, когда пересадим орхидею. Итак, орхидеечка у нас, наверное, уже напиталась. Но мы еще ее все равно еще не раз обработаем. У нас еще будет одна обработочка привикуром. Еще раз мы обработаем орхидею. Потому что орхидею нужно обрабатывать в лечебных целях 2-3 раза, в профилактических 1. Но я ее еще раз на всякий случай обработаю. Итак, все, она у нас готова. Приготовим так, грунт. Так, это у нас грунт, который пойдет в середину. Я 1 к 1 среднего и ниже среднего фракции размешаю. Вот так вот. Вот так пойдет. Все. Так, ну что, давайте делать естественный фитиль. Значит, зачем мне крупная фракция на низ, смешанная фракция в середину и мелкая сверху? Ну, значит, крупная на низ для того, чтобы были воздушные пазухи, которые будут обеспечивать в том числе дыхание корням, циркуляцию воздуха. А в середине смешанный грунт для того, чтобы уменьшить расстояние между фракциями и чтобы естественный фитиль орхидеи, точнее посадки, естественный фитиль больше и лучше передавал воду соседним кусочкам. Вот такие вот кусочки я удаляю. Это, видите, это не кора, это деревяшка. Это деревяшка. Так, на дно покрупнее чуть-чуть, вот так вот. Вот. Уплотняем фитилек. Ну и теперь можно вставить саму орхидею. Ну вот так вот. Так, палочки я протискиваю до дна. Вот. Палочки оставляю, не вытаскиваю, потому что без палочек орхидея будет у нас здесь как один предмет в проруби болтыхаться. Так, ну вот, придерживаю пальцем. И теперь, друзья, начинается самое такое вот. Это закидывание в свободные вот эти вот дырочки. Можно, конечно, уши орхидеи вот так прижать, чтобы они не мешались. Вот. Но это не всегда позволяют твердость листьев. Бывает, листья настолько плотные, такие прям, знаете, твердые, как жесткий пластик, и можно их сломать. Но бывают вот такие вот орхидеи, как эта, где очень даже неплохо получается. Так, ну вот таким макаром мы сейчас... Опа. А сверху более такую, знаете, мелкую фракцию, для того, чтобы она частично задерживала
точнее, ну не задерживала, а уменьшала скорость испарения влаги из этой посадки. Да. Так, ну вот так вот. Так, здесь немножко у нас с другой стороны надо подпереть. Так. Так. Ну вот уже орхидея лучше сидит. И вот здесь нужно расправить. Так, одним глазом смотрю на горшок, вторым глазом смотрю на цветоносы вверху, третьим глазом наблюдаю на экране изображение, чтобы не выходить за рамки. Так. Ну вот как-то так, друзья, получается. Я сейчас немножко сюда кусочков коры пропихну. Друзья, но только без фанатизма, чтобы не сломать корни. Аккуратненько, потихонечку. Так, ну у меня здесь вроде бы все нормально получается. Вот так вот. Так. Так, ну и орхидея у нас получилась так прям неплохо. Встала. Опа. И помельче фракцию сверху. Можно для того, чтобы потом в дальнейшем было удобно сливать, можно какие-то крупные куски прям сверху положить, чтобы они придерживали более мелкую кору и не давали высыпаться. Но это кому как нравится. В основном полив этой орхидеи, это закрытая система, друзья. Полив этой орхидеи будет происходить методом просто подлива. Так, ну вот, друзья, вот такая вот получилась пересадочка. Вот. Цветоносы мы все сохранили. Сейчас я покажу вам их. Вот они. Вот такие вот. Ну, а в одном из следующих видео мы сделаем обзорчик уже двух этих биглипчиков и сделаем полив. Так, ну а сейчас я хочу, значит, показать, как я буду опрыскивать вот этим вот средством Aberon Rapidum. Ну, лучше всего, конечно, это делать не в жилом помещении, я имею в виду, это лучше всего в ванной делать. Ну, а я вам просто для примера показываю, что вот так вот, видите, опрыскиваю со всех сторон, чтобы раствор попадал на всю поверхность орхидеи. Главное это именно с обратной стороны листики. Так, ну вот так вот. Все, друзья. Вот такая вот у нас получилась сегодня обработочка со вчерашними героинями. С одной из двух вчерашних героинь. И точно такую же процедуру я сейчас проделаю со второй орхидеей, у которой корни, просвечиваясь через горшок, ну, показывают вроде лучшую динамику, чем те, которые были вот у этой орхидеи. Все, друзья, всем хорошего настроения, всем добра, здоровья и до встречи в следующем видео. Всем пока-пока. Вот такая вот красотка.